Ребят, всем привет! Приехал с работы пораньше. Сейчас хочу собрать голубей в клетку, вынести на огород, покидать, чтобы всех сразу, а не бегаться, не ловиться их. Вон туда сейчас на огород выйду. Ветерок, хоть и не наш ветер, точнее не для голубей, но тем не менее разминку буду делать. Итак, ребят, сейчас собираю их и покидаю и сниму. Итак, ребят, я пока покидал их. Немножко подустал, но вот так вот летают голуби у нас николаевские. Вон пошли. Сейчас увели. Ага. Вот так вот. Некоторые есть ниже. Практически садятся. Да не практически, а садятся. А там вон пошли. Ну я же говорю, кто успел, у нас просто шахта стоит рядом с нами. И вот если только переваливают, то тогда они идут. А так 2, 4, 6, 8, 10. 10 штучек стоят. Ну и плюс еще он. По бокам уже садятся. Вот так вот. Увеличить не получается. Да что такое? Вот так вот. Кстати, белый так и не пришел. Ну, ничего страшного. Всегда бывают потери. Тут не без этого. 2, 4, 8. Не скажу, что в точках, но на чуть меньше среднего лета поднялись. Ну, я же говорю, ветер не наш. Просто. Там уже посадилась большая часть. Для разминки тоже надо. Он тоже беленькая сейчас сядет. Вот она. А эти вот. 7 штук остались. Вот еще одна белая садится. Ну, я жарю. Не наш ветер. Сегодня думал полки доделать. На той голубятне, но не буду, так как уже вечер. Завтра праздник большой. Всех с наступающим. Ну и все, в принципе. Сейчас они посадятся. Сильно долго не полетали, потому что не наш вечер. Ой, ветер, господи, вечер. Все, ребят. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.